Ребят, всем привет! Сегодня хочу вам рассказать о своем автомобиле Renault Logan, поделиться опытом, рассказать, с чем сталкивался, с какими проблемами, как их решал. Думаю, многим это будет полезно. В принципе, это мой первый автомобиль, и все по нему я практически делал сам. Первая из распространенных проблем, пожалуй, это, наверное, плавающие обороты. Думаю, каждый обладатель Renault Logan сталкивался с тем, что обороты на холостом ходу очень гуляют. Электричка рядом, шумно ужасно. Но другого более подходящего места я не нашел, к сожалению. Регулятор холостого хода. На этих автомобилях он часто засоряется. Сам узел дроссельной заслонки часто засоряется. И выходит так, что регулятор холостого хода в дроссельной заслонке непосредственно либо подклинивает, либо как там образуется много сажи, и периодически его нужно чистить, смазывать. Решение: разбираем, снимаем дроссельный узел, откручиваем датчик холостого хода, берем очиститель тормозных дисков, тщательно его промываем и закручиваем обратно. Подробное видео в YouTube есть о том, как это сделать. Следующая причина, которая может стать неровной работе на холостом ходу, это у нас также загрязнение дроссельной заслонки. Регулятор холостого — это одна из причин. Сама же дроссельная заслонка очень сильно подвержена засорению сажей. Откуда она там берется в таких объемах, я, честно говоря, даже предположить не могу. Раз уже сняли, обязательно чистим дроссельную заслонку просто-начисто. Так, что же еще? Также я сталкивался с такой проблемой, как заводишь автомобиль, он у меня просто, он заводится и сразу же глохнет. Это тоже является, причиной этому также является у нас регулятор холостого хода. Его подклинивание в открытом состоянии. Машина тупо-напросто захлебывается. Это проявлялось только на горячую. То есть автомобиль работал, где-то, скажем, вышел в магазин, заглушил, прихожу, завожу, машина заводится и сразу же тухнет. Это тоже регулятор холостого хода. Решала эту проблему, я говорю, чисткой дроссельного узла, смазкой и чисткой регулятора холостого хода. В принципе, у меня эта проблема ушла. Следующее, о чем бы я хотел вам рассказать, это скрип сцепления. Меня эта проблема мучила, наверное, месяца 2. Что я только не пытался сделать, в смысле, по каким форумам я только не лазил. Смотрел везде информацию. Кто говорил тросик, смажь тросик, либо замени тросик. Кто говорил, что смажь саму выжимную вилку, по сути. Кто-то отчасти говорил, что... кто-то отчасти давал верные советы, писал правильно, кому-то это помогало, кому-то нет. Но не в моем случае. Скрип сцепления. Рассказываю. На горячую, когда автомобиль прогрет полностью, эксплуатировался в районе часа, наверное, и выше, то есть уже полностью прогрето сцепление, коробка передач. При выжиме сцепления по пробкам и так далее, трогание, у нас появлялся жуткий скрежет. Я даже не знаю, как это писать. С такой терпкостью, скрипом выжимается сцепление, словно, я не знаю, там трос на сухую уходит в свои оплетки. Попробовал залить немного моторного масла в саму оплетку троса. Не помогло. Попробовал смазать сам грибок под выжимной вилкой. Тоже не помогло. Давайте я вам лучше это покажу сейчас. Так будет нагляднее все-таки. Вот получается. Вся проблема у нас состояла в том, что где трос сцепления у нас. Вот он, непосредственно сам тросик сцепления. Кстати, ух ты, ё-моё. Я вот, честно говоря, давно сюда уже не лазил. У меня вся оплетка просто вот, если видно, вот эта часть, это уже оплетка.
Просто все слетело уже, стерлось. Но благо у меня в багажнике уже лежит запасной тросик газа, сцепление. Менять буду однозначно, так как, в принципе, машина у меня уже 3-й год, и ни разу я тросы не менял. Получается, вот, блин, плохо, тяжело показать вам. В общем, вот он, сам трос сцепления. Он вытягивает у нас, как? Он выжимает саму вилку сцепления. Саму вилку сцепления, которая входит в кожух. Вон она, вилочка сцепления под чехлом. Там есть небольшая как бабышка. И на эту бабышку получается опора. Тросик у нас тянет сюда. Соответственно, вот эта часть левая у нас поднимает, выжимает сцепление. То есть тросик у нас тянет сюда. Через ту бабышку у нас сцепление выжимается. И выходит, что на той бабышке тоже скапливается грязь. У кого нет, либо порван вот этот пыльник, скапливается грязь. И выходит, что большая нагрузка на эту бабышку. И тоже возможен вот такой вот треск сцепления. Решение данного вопроса у нас просто пшикнуть туда ВДшки. ВДшки как можно побольше, чтобы растворить грязь, которая там скопилась. Да, кстати, не обращайте внимания вот на такой колхоз. Это я тут вот вибрационные такие резиночки по периметру устанавливаются. Я их потерял, заказывать было лень. Чтобы у меня не дребезжал кожух воздушного фильтра, я вот под болты подставил просто пленку. Колхоз, как есть. Также вынес сюда сигнал. Здесь такой колхоз сигнала. Но это все было, можно сказать, в полевых условиях, где-то неделю назад. Что было под рукой, то и сделал. Значит, про бабушку рассказал, про тросик сцепления вам рассказал. У меня причиной скрипа сцепления оказалось все-таки полностью загрязненный вал выжимного подшипника. Перепробовав уже все методы устранения данной проблемы, решил менять сцепление, так как автомобиль я уже брал с пробегом 147 тысяч. Пробег довольно немаленький, не знал я. Менял хозяин предыдущего на сцепление, как давно, новое, не новое оно там стоит. Я грешил все-таки на то, что это у меня сцепление. В итоге, когда разобрал сцепление, я вставлю сейчас фотографию, покажу, насколько все. То есть полностью, как видите, кожух сцепления у нас полностью в таком, как гуталине выходит. Настолько черный, настолько густой. То есть это при том, что я туда, не знаю, наверное, банки 2 большие залил ВДшки. ВДшка и очиститель тормозных дисков. И это все не разъело эту грязь. Вы представляете, да? Как оказалось потом на форумах, я узнал, что причина тому стала. При последней замене сцепления в сервисе нанесли на вал выжимного подшипника смазку. Следовательно, 1020-30 сцепление работало без проблем. Сцепление оказалось практически новым. Вся проблема была в том, что вот этот гуталин налип на эту смазку. То есть откуда берется этот гуталин? Гуталин это пыль от сцепления. Вся вот эта мелкая дисторсия летит и осаживается у нас на горячую смазку, которой смазан выжимной вал. Отсюда и эта проблема. Посмотрев на канале Ремонт Рено ролики о том, как менять сцепление, да, стоит ли или не стоит смазывать вот этот вот выжимной подшипник, да, они утверждают, что не стоит. Я также не смазал этот подшипник, и уже вот, наверное, 1060 я проблемы со сцеплением абсолютно не имею. Сцепление мягкое, как на холодную, так и на горячую. Единственное, вот сейчас вот вы видели, что в каком состоянии у меня тросик. Конечно, до такого доводить нельзя. В принципе, все, по сцеплению. По сцеплению больше проблем не было. Да, кстати, тех, кто хочет
ни разу не менял сцепление, да, не видел, как это делается вживую. Советую самому, конечно, не браться, это довольно сложно. Я это делал на яме, и я боюсь даже говорить, сколько у меня времени это заняло. Так, в районе 12 часов я это делал на яме. То есть домкратил, несколько домкратов, вывешивал двигатель, опускал коробку, все, короче, делал сам. 12 часов у меня это заняло, и осталось 1,5 болта. Но это так, между нами, если. Зайдя в Exist, я заказал 3 комплекта. Получил, забрал. Благо, Exist у нас разрешает примерять запчасти, то есть без установки примерить, посмотреть и вернуть в чистой упаковке. Примерил, получается. У меня задний барабан, я не помню. Вот сейчас на память не могу вам сказать точно. Ну, в итоге по ВИН-номеру четко номер не бьется, допускаются варианты. В итоге поменял я задние колодки барабанные, сейчас скажу, на 1190, 180, 190 тысяч. Причем колодки стояли еще оригинальные. То есть, если кто-то говорит о том, что колодки надо менять задние там раз 60 тысяч, то можете это, там в 100 тысяч. Я вам скажу, что это не так. Автомобиль у меня с АБСом, то есть колодки, я думаю, задействуются тоже как передние, так и задние полностью. Так что родные колодки ходят очень-очень долго. Есть такая же проблема у нас с катушкой зажигания. Расскажу полностью, как она получилась. Опять спорная ситуация, стоит ли мыть бензиновый двигатель. Как бы не смешно, кто-то за, кто-то против. Я в итоге двигатель уже несколько раз мыл. Тоже, потому что летом это ухудшенная теплоотдача, перегрев и так далее. В итоге двигатель я решил помыть. И вот перед зимой, зимой или весной, не помню точно уже, решился я на то, чтобы помыть двигатель. Опрятно хочется, конечно, если даже залазит двигатель, то хочется, конечно, все это в чистом виде трогать, снимать, чинить и так далее. Заезжаю на мойку, все, никаких неполадок, ничего не предвещало беды. Моют, пенят, все как надо, потом продуваем, соответственно, генератор, клеммы, все контакты, датчики, продуваем качественно, хорошо воздухом. Завожу автомобиль. Минут 5-10 еще более-менее. Только выезжаю, буквально завел двигатель, выехал, стою, грею, прогреваю, просушиваю автомобиль. Обороты начинают плавать. Ручка КПП просто себя ведет неадекватно, дергается. Замигал чек. Думаю, в чем дело, не понял. Поснимал все насвечники, продул еще раз их воздухом. Не помогло. Датчик холостого хода также продул основательный, хорошо. Не помогло. Генератор, клемма-генератор. Все равно без толку. Потом, поэкспериментировав, поснимав, подключав некоторые свечи зажигания, то есть поснимав насвечники, выяснилось, что слева, первый цилиндр у нас просто-напросто не работает. В чем дело? Давай проверять высоковольтные провода. Дело не в проводе. Демонтировав катушку зажигания, просто ее приподняв, я понял, что катушка пробивает. То есть после мойки проявилась такая проблема, с которой также многие сталкиваются, то есть болезнь данного автомобиля. Это у нас катушка рассыхания и растрескивания катушки зажигания. Здесь она снизу полностью прилегает к двигателю вплотную. Пластик, соответственно, при нагреве металла у нас разогревается быстрее, расширяется больше и появляются микротрещины на самой катушке с нижней части. У меня стояла родная катушка, с которой я купил данный автомобиль уже с пробегом. И вот эта проблема у меня проявилась только лишь на 210 тысяч пробега, то есть 1010-15 назад. Смотрите, купил я первую попавшуюся мне катушку, это Финокс
Сделал маленькую хитрость. Смотрите, у меня катушка находится на гайках. То есть я сделал небольшую проставочку из гаек, чтобы снизу, ну как вам сказать-то, теплообмен, да, теплораспределение было эффективнее. То есть, чтобы у нас катушка сильно снизу не разогревалась, а разогревалась целиком и плавно. Есть, конечно, да, уже сейчас делаются катушки, которые лишены данного недостатка. Я не знаю, они из чего-то сделаны или что. Честно говоря, не видел, но слышал на форумах и читал.